Могула, приветствую с рождением сына. Народжувати отправились в Америку, у Майами. Все, кто народжується в Америке, получают американское гражданство. Сын уже американец, или вы уже за с американским паспортом детским? Как бы международный паспорт для передвижения. Это как называют они, travel паспорт. Ты с этим travel паспортом можешь ездить без визы. Те страны, которые разрешаются для посещения. Но ничего больше. Это больше... Удовольствие, потому что я хотел, чтобы моя жена рожала в комфорте. И не было никаких трудностей и природы. Потому что это ее были первые роды. И я не хотел ни осложнений, не хотел никаких травм. Потому что все говорят, у вас была послеродовая депрессия. Мы смотрели на этих людей и так удивлялись. Просто в Майами имя... нет послеродовых депрессий. Сразу же, как только родился... Сын мне дали шампанское и амар. Ты был присутний на пологах? Присутствовал и перерезал пуповину. Он очень-очень характерный мальчик. Причем с первой секунды его рождения, вот как только его вытерли, он, например, себя писал сразу же. Потом я его поднял за лапки, вот тут под мышками. И вот у него так поднялся носик вверх. И вот Я на нього посадила, вот у мене смурфик, вот от як от, от, в мультики, от этот отважний з носиком наверх смурфик, смурфік, і мені не ще э, шапочки. Як побутово змінилося життя, тому що раніше ти міг ось у цьому своєму закладі проводити ночі, насолоджуватися своїм життям, тому що старший син живе з попередньою дружини. самий перший день э, дуже було складно розуміти, як його правильно тому ну, що він був маленький, він помічався в моїй ладоні. И в госпитале первые два дня учили правильно его пеленать. Правильно опускать писюн. Писюн надо опускать вниз. Вот. Потому что первый раз, когда я одевал ему памперс, он описался весь. Вот. А потом мне объяснила, благо попалась нам медсестра Украинка. И она говорит, что важно сначала. под спинку, а потім опускати главный э, приборчик у мальчика вниз і только потім закрывать закривати заліпочками. Ну так як то так. Да. Я не розумію, що ти навчився вже і купати, і гуляти, і одягати на вулицю. Все, всі всі технологічні процеси по. уходу за малышом я полностью освоил. Мы принципиально не берем няню для того, чтобы пропитаться вот всеми этими отцовскими, материнскими чувствами. Я укачиваю, укачиваю. У меня даже был один раз, я укачивал 8 часов. 8 часов. То есть было состояние такого легкого опьянения без алкоголя. Вот качать же тоже нельзя, укачивать нельзя. Держать спинкой тоже нельзя, потому что он же маленький еще. И это было в каком-то вот таком состоянии на себе 8 часов Ну хорошо что я спортсмен прошлом Рнейте увеця між тобою твоєю дружиною молодою 22 роки Чє то Так би мовити, труднощі перекладу чи є труднощі у спілкуванні, зважаючи на таку величезну різницю у віці. Ми на одній волні і любимо друг друга це та саме своїй майбутній дружині на той час нареченій, Ти робив пропозицію руки серця у Парижі. А яким було весілля? Взагалі, весілля було да. перед тим, як народився син. Да, все это было... и попереднее веселье ты робив ось на тему самому месте гучно с артистами, с ведучими. Я даже построил его это место для своего э, прошлого... Другого шлюба. Но, как показала практика, не в деньгах счастье и не... Мы определяем долговечность наших отношений. Что-то там наверху. Каким было третье веселье? Уже с новой молодой дружиной. Мы пригласили небольшое количество людей, своих очень близких. У нее было очень красивое платье. Она его сама нашла. Какого-то там дизайнера. Это была первая свадьба в моей жизни, в которую я никогда ни в чего не вникал. Где человек просто сделал все сам, как он считал нужным. до того, что сама выбрала кольца. Такие, потому что она мне говорит, если ты мне выберешь, мне не понравится, я не смогу тебе сказать, что это мне не нравится, но мне это не понравится. Я говорю, я ничего не понял, но хорошо. Поэтому она все делает сама. Я только соглашаюсь, даже если я не хочу, я соглашаюсь. Вот, потому что я хочу, чтобы она была рядом со мной счастливой.